Привет, привет, дорогие друзья, дорогие мои подписчики, дорогие мои зрители. Всем спасибо, что подписываетесь, ставите лайки, помогаете продвигать мой канал. Сегодня коротенькое видео. Я хочу вам подсказать маленький лайфхак. И посвящен он будет скрипу дверей на автомобилях. У многих такая проблема, у меня тоже такая проблема была. Я пробовал смазывать ВДшкой, ничего не помогает. Пробовал другими смазками, в принципе, та же самая проблема, еще больше налипает грязи, пыли, и скрип еще больше усиливается. Я пробовал ВДшкой, ну буквально на месяца два там помогало и все. Значит, я хочу вам показать вот такую штуку. Это смазка для цепи на мотоциклах. Мотоциклетная смазка цепи. У меня есть спортивный мотоцикл, я смазываю цепь. Реально помогла. Я, в принципе, года два назад ею смазал, и вот до сих пор никакого скрипа нет. Я слышал, что можно мыльным раствором смазывать, и вроде как помогает. Ну, тогда на тот момент, когда мне надо было смазывать, я не знал такой способ. И я вот воспользовался такой смазкой матюлевской. Очень помогло, я очень доволен. Сейчас просто наткнулся на нее в гараже, думаю почистить цепи, смазать. И вспомнил, что когда-то я ею смазал двери, и в принципе она очень помогла. Так что кому будет интересно, у кого есть такая возможность приобрести такую смазочку, она смазывает все резинки уплотнительные, то есть очень хорошая для резинок, там где есть трение, чтобы резинка не порвалась, делать мягкую резинку. Ну и хорошо сама смазка держится на металлических изделиях. Поэтому у кого есть возможность, покупайте, думаю пригодится. Но вам всем ровных дорог, пусть двери не скрипят, гайцы не останавливают и гвозди в колеса не попадают. Подписывайтесь, ставьте лайки, всем спасибо, пока.